Цезарь. Он шел впереди легионов. Он спал на земле у костров и не просыпался от стонов, от окриков, ржания, шагов. Холодное солнце вставало над порабощенной землей, где гибель свирепого гала, где бритта бегущего бой. Но в жизни суровой солдата, рассеивая племена, он думал о кознях сената, трибунов, твердил имена. Неслись в небеса то молитвы, то песни, то жертвенный дым. И были кровавые битвы лишь долгой дорогою в Рим.